Я щиро вітаю вас із Новим Роком, із Різдвом Христовим, з тим, що пройшло, з тим, що буде. Я рад бути сьогодні між вами, нам знайомитися не треба, тому що я не перший раз тут, і ви мене знаєте, а якщо хтось не знає, а з України або відкуди, то ви включали радіоприємник, коли я з Канади ретранслировал. Слава Богу, дорогие радиослушатели, це говорить Василь Немеш. Как Иван Зинчик, так Василь Немеш. Мы работали вместе. Сегодня такова судьба, что я живу на Украине, в Закарпатье. Вы живете здесь, но делаем одно и то же самое дело. Я не знаю, уже в этот раз я знаю, почему я здесь. Уже дома расскажу. Вам пока не буду говорить ничего. Оно вам не надо. Я был на Аляске и всегда убеждаюсь, что на все это есть воля Божья. Если даст Бог жизнь, что я приеду к вам еще, тогда я объяснюсь, почему, зачем и для чего. Я хочу спеть один псалом, который Бог дал мне для всех иммигрантов, которые переехали сюда. Только вы невысоко о мне думаете. Я слуга ваш для Иисуса. Я не из тех людей, которые пришел блеснуть чем-то. У меня и баян не очень настроенный. Настраивать его надо. И голос у меня не очень такой. Но псалом, который дал мне Бог, это мне очень нравится. Сколько псалов пришлось написать. Это они авторские, но не мои. Это просто Бог дал мне. Один из них я у вас пел. «Дан Дух Святой тебе, взывайте, Ава Отче, этот был дан мне в пустыне Каракум, когда я с Джамбула ехал». Я благодарю Бога за то, что Он может нас использовать, где хочет. И когда я был в Аляске, я слышал, как ропщут старики и старицы. Уже называют Америку Вавилоном. Украину уже та страна, в которую вас Бог заберет. Саудовскую Аравию или другие места – никуда вас Бог не будет посылать, отходить будем один за одним. Кто с Украины, кто с России, и все в одно и то самое место. Аллилуйя! Слава Богу! Вы эти слова запомните, потом был человек и сказал, нет, я не игнорирую пророчества, но я верю тому Богу, который сказал, что землю топить больше водою не буду. 5 лет тому назад я был в Америке, Сакраменто у вас. Отсюда я поехал на Портланд. Там уже тревогу бьют пророчествующие, что в этом месяце все пойдет под воду. Уже батарейки повыдавали. Все абсолютно. И тут еще жена мне звонит, так говорит, Ваську, срочно сдавай билет, приезжай домой, потому что в этом месяце все пойдет под воду. Это сказал человек, который знает, где ты. Я ему не говорила. Он сам пришел к нам и сказал, где Вася? Каже, в Америке. Он так руку поставил, каже, у Портланде. Каже, да, у Портланде. Завтра он едет в Биллингхейм. Пусть будет осторожен, бо там будет авария. Там будет проблема, там будут трудности. И когда она сказала, я кажу, Маруся, я понимаю, не плачь. Если я еще 1,5 месяца должен быть здесь, если в этом месяце все пойдет под воду, я на чемодане домой приплыву. Бог мне сказал, что я тебя еще увижу. Дай ты мне нужна, и я тебе нужен. А она говорит, я знаю, что ты всю жизнь был подобно самонадеянный. Братья и сестры, я не могу разобраться. Либо я сильно преданный и верю, либо я самонадеянный. Слава Богу за то, что Бог дал нам веру, доверие у Его Слово. Поэтому это пророческий псалом. Если он вам понравится, Миша, я тебе слова поставлю, вы можете петь его дальше. Просто я ненадолго сюда приехал, надо было тебя научить, чтобы ты мне подпел. Мы с ним недавно знакомые, но спелись уже хорошо. Thank you.
славена ты, Америка дивный край, и горы, и леса, ты вся моя. Тебе пришли сюда святые все мои. USA, знай, что ты земля моя. Тебе пришли сюда святые все мои. USA, знай, что ты земля моя. Мое наследие ты, хранимый мною край. Там, где мои живут, там все цветет. Народ, где ты, там я, запомни навсегда. Вовеки не оставлю здесь тебя. Народ, где ты, там я, запомни навсегда. Вовеки не оставлю здесь тебя. Мой север и восток, мой запад и мой юг, и за тебя храню я этот край. Где хлеб воду дал тебе, одежду и уют, там, где дома молитвы, там мой рай. Хлеб, воду дал тебе, одежду и уют, там, где дома молитвы, там мой рай. Ты мне хвалу воздай и в вере пребывай, я в мире сохраню тебя зла. Будь верна в жизни мне, невеста ты моя, и пребывай ты здесь во мне всегда. Мне, невеста ты моя, и пребывай ты здесь во мне всегда. Народ мой, жди меня, я скоро уже приду, со всех концов земли своих возьму. Тех, кто живет во мне, живет здесь для меня. У радость неба тех переселю. Тех, кто живет во мне, живет здесь для меня. У радость неба тех переселю.